Доброго дня, уважаемые подписчики. Вы вновь сегодня на канале Якут Снайпер. С вами сегодня Иванов Юлиан. Как ваши дела? Уверен, что хорошо. Охотники, люди разумные. Сегодня в России идет сезон охоты. Где-то на севере он заканчивается. Где-то мало летит сейчас гусь. Я надеюсь, у вас все хорошо. Сейчас я хотел бы вам рассказать ролик на тему своего видения по технике стрельбы. Техника стрельбы, для начала, как я понимаю, у каждого своя есть техника, есть свои способы для того, чтобы можно было попадать по мишени. Как можно понять, у нас техника — это методы, способы или какой-то список, или какие-то шаги последовательные для достижения желаемого результата. У меня сформировалось свое видение в отношении техники по прохождению времени. Сегодня являюсь не начинающим стрелком и хотел быть полезным для вас. Благо учился у стрелков, охотников, у отца, у братьев, у тренеров. И с каждым разом постепенно данные приходили теоретически. И с каждым разом это я применял на практике. И вижу, что наиболее-менее для себя эффективно. И я сегодня хотел вам дать пару выжимок, где есть определенное мое понимание по поводу техники стрельбы. Сегодня везде в литературе и по видео, по YouTube много хороших стрелков тренируют, и у них это хорошо получается. И под этим подразумевается понимание, как техника стрельбы, как помимо внутреннего психологического регулирования, да, как они подходят к этому. По технике стрельбы подразумевается, как стрелять по мишени, например. Когда мишень передвигается, разные траектории, и мишень у нас находится всегда в движении. И предполагают, когда мишень движется, есть такие базовые техники, как на проходе, нахождение мишени кончиком ствола и ускорение от нее плавно. Или такие английские техники, я не буду употреблять термины, поскольку не знаю перевод, такие как, например, нахождение впереди мишени, всегда находиться впереди мишени, и много-много разных других техник. Сегодня у меня сформировалось мнение на этот счет, что, например, для начинающих охотников, стрелков, мое видение — это внутреннее состояние, ребят. То есть как-то мы уходим не от действия, а от того, что мы немножко возвращаемся назад к тому, что у вас содержится внутри. То есть что под этим подразумевается? То есть это настрой ваш перед тем, как вы воспринимаете дичь, мишень, тарелку, и как вы к этому подходите. Простыми словами сказать, это когда нету эмоций, и человек находится в настоящем времени храбро. Потому что состояние, оно очень требуется для внимания, для концентрации мишени, для того, чтобы можно было ее хорошо воспринимать, чтобы хорошо можно было реагировать на эту мишень, чтобы реакции были согласованы
То есть это такой своего рода танец или общение, а, или как, скажем, танец какой-то синхронный, да? Вот. И что под этим подразумевается? Они правильно тренируют, тренера. Это как базовое. Но есть такое понимание, да, что ребята, когда говорят, работай от мишени, допустим, скажем, если мы взяли эту технику от мишени, то стрелок, будучи на номере, может сделать такую программу в голове, где ему нужно контролировать стволы для того, чтобы, например, выполнить заданную программу. То есть найти планкой, стволами мишень и от нее отходить. Здесь есть небольшая ловушка, ребята. Но здесь есть одна ремарка, что все-таки стволы, они полезны для концентрации. Но, ребята, здесь нужно делить. То есть нужно смотреть на эту планку как можно меньше, отдавать ей приоритета, внимания или там предпочтения при том, когда вы работаете по мишени. Ребята. Потому что фокус размазывается, полет мишени примерно где-то длится около, ну скажем, не бывает такого, что 20 секунд. Примерно где-то там 3 секунды, 6 секунд. Это просто миг. И за этот период нам нужно прожить эту жизнь, полностью выполнив правильные действия. Именно благодаря контролированию мишени. То есть нужно научиться с помощью продолжительных тренировок концентрироваться на мишени, ребята. Концентрироваться на мишени. Это делать очень легко, я уверяю вас. Если, допустим, затронуть момент того, когда вы стоите перед мишенью на расстоянии 15-20 метров, и она стоит, вы наводите кончиками стволов или мушкой, нажимаете на курок. Однозначно спору нет, вы попадаете. Если мишень взлетает метров 20 от вас жавой, парашютом и практически зависает, ну, вы стреляете практически в нее. Но что мы делаем, когда мы не затрагиваем тяжелые мишени, которые летят черком на дальнем расстоянии? Мы сейчас говорим о средних мишенях, более-менее реальных. Это когда мишень летит на 30 метрах, ближе, и она летит в средней скорости. Наша задача, ребята, встать, и у нас не должно быть с вами то, о чем затрагивалось, это состояние. Какое ваше текущее состояние? Всех колбасит, все мандражируют. Ну, не все мандражируют, но большая часть. Я в том числе. Было время. И сейчас иногда бывает. Но с этим нужно справляться. Когда есть какие-то данные, когда вы это наработали на практике, в реальных тренировках, на охоте, на стенде, и реально у вас это получается. И вот это состояние нужно уметь отрезать все мысли, идеи, которые могут быть в семье, на работе, завистник там кто-то, поел, не поспал, поругался с кем-то, или там работаешь, стоишь. Или если вы столер, вы же на целком номере стрелок, а не столер. Или если вы директор, вы же не директор, вы стрелок. У стрелка цель попасть по мишени и получить удовольствие. И в этот момент нужно вот вернуть вот это состояние. Я его называю храброе состояние. Отнюдь не воспринимайте то, что я называю трусов, там делю храбрых. Ничего страшного, все люди развиваются. И храбрость стрельба это вот именно в состоянии. То есть, когда вы стреляли по стоячей мишени, вы ее воспринимаете, не волнуясь. А когда она летит, что-то происходит такое. Нужно больше напряжения, больше каких-то там усилий, да.
там для того, чтобы просто взять, посмотреть на мишень, отрезано, ребята, в этом состоянии храброй стрельбы, и просто стрельнуть. Здесь я вернусь к моменту упреждения, ребята. Наверняка вы слышали, наверное, когда подходят ребята и говорят: отходи от нее там 5 сантиметров или 10 сантиметров. Или в нее стреляют, или там огурец, или там стол. Не знаю, образно говоря, там машина, самолет. Ну, это я так утрирую, конечно. Но в любом случае, упреждение, ребята, формируете вы за счет своего состояния. Сегодня все топы, я больше чем уверен, работают над этим состоянием своим, которое, ну, им присуще, как они ощущают это и как они это сформировали. Если мы стоим в болоте и не можем вытащить сапоги, и пролетает черок или утка с очень быстрой скоростью, мне нужно вынужденно отказаться от суеты, от взбалмошенности. Просто посмотреть на нее, и я выстрелю. Точно так же, как и вы. И вы это делаете, и у вас это хорошо получается. Уверен, что вы попадаете. Но здесь идет речь как об улучшении стрельбы. Поэтому упреждение, ребята, когда мишень будет стоять на земле, я уверен, что вы не сможете, не будете думать, какое здесь упреждение. Или, например, когда она будет лететь плавно, я думаю, вы не будете думать, какое упреждение, если вы будете работать именно с мишенью, с этим боевым состоянием, когда вы будете находиться в настоящем времени. И вы, разумные люди, хорошо рассчитаете и стрельните так, как вам подразумевается. Планка, она есть, но вся ловушка заключается в том, что, ребята, мы смотрим на планку. Я вот если возьму ружье, будучи, новичком, я сейчас могу вернуться к этому, как я раньше стрелял. Я беру вот так вот, допустим, у меня идея такая, от мишени, допустим, я делаю себе автомат какой-то, метр, отхожу метр, допустим, да, если я новичок. Я так и стрелял раньше. Я говорю, да, она летит, я нахожу ее и примерно стреляю по шаблону. То есть, как я себе сюда запрограммировал, 1 метр. Я, может быть, попаду, может быть, не попаду, но, скорее всего, я промажу. Но если я бы знал изначально, что мне нужно просто встать, я являюсь главным здесь, я охотник, я стрелок, ни от кого не зависю. Говорю, дай, она летит, я хорошо ее контролирую, я смотрю на нее, у меня нет никаких в голове мыслей, тараканов, я не нахожу в каком-то сне. И я сделаю правильное упреждение. Может быть, я стрельну по ней, может быть, я стрельну от нее, но я сделаю такой же расчет, как и вы. Но это будет, ребята, сделано без автоматизма, без шаблона. Это будет сделано благодаря тому, что вы проживаете с мишенью, и вы ее стреляете. Так же, как вы это делаете на охоте на стенде. Я уверен, что вы это попадаете совершенно не случайно. Поэтому, ребята, может быть, кому-то это будет полезно, может быть, кто-то против, это ваше желание. Но моя техника в отношении стрельбы сегодня это вот как раз таки то, что я вам сейчас озвучил. Я надеюсь, данный ролик был вам полезен. Ставьте лайки. Всего вам самого наилучшего. До скорых встреч!